Утро, утро, с севера дуют ветра. Утро мудро закрылось в моем доме вчера. Утром опять идут дожди, хорошей погоды не жди. Утром мужчина заварит себе чай, 2 бутерброда, и для него в доме рай. Если в окно не смотреть, то все хорошо, будто он счастье свое здесь нашел. Так и проходят все дни напролет. Смотрит на небе, летит самолет, и представляет себя в кресле он. Вздрогнет и скажет мне: лучше дом. Он до обеда пишет стихи, песни поет, и немало, конечно, плохих. Но для него важен процесс, там за окном для него не осталось уж мест. Хочет понять иногда, дальше-то что? Может, пора написать всем вам письмо, страниц так и на 300, и назвать мемуары. Но вместо печали берет он гитару и, радуясь жизни, поет о любви, что не хотел бы другой судьбы. А дом для него словно крепость, но все же какая нелепость жить одному до скончания жизни. Ни внуков, ни внучек, и грустные мысли. Любить сам себя и, глядя в окно, не вспоминать, что все давным-давно прошло, задернуто дымкой дождя. Но он пока не пишет письмо, грустить понимает нельзя. Жить одному до скончания жизни, ни внуков, ни внучек, и грустные мысли. Любить сам себя и, глядя в окно, не вспоминать, что все давным-давно ушло, задернуто дымкой дождя. Но пока не пишет письмо, грустить понимает нельзя. Утро, утро, с севера дуют ветра. Утро мудро закрылось в моем доме вчера. Утром опять идут дожди, хорошей погоды не жди.